Я снова рад приветствовать своих дорогих подписчиков. Несколько дней назад меня попросили сделать трактовку композиции «Песни без слов». Это был мой подписчик Сережа Козин. Вот этим мы, в общем-то, сегодня с вами и будем заниматься. Что касаемо композиции «Песни без слов», то она родом из 1988 года, входит она в альбом «Звезда по имени Солнце». Но если вспомнить сейчас концерт в Олимпийском 5 мая 1990 года, его видеоверсию, то вы помните, да, что тот, кто монтировал этот концерт, он окрестил эту композицию не иначе, как «Белый день». Но такое название не отражает суть того, о чем в этой композиции говорится. Что касаемо текста. Первая строчка, заметьте, стоит особняком, немножко так, от всего остального текста. И говорится в этой самой первой строчке о том, о чем говорится во многих его других композициях, которые мы уже разбирали на моем канале. Песня без слов, ночь без сна. Опять-таки в окружающей действительности все не так, как должно быть. И не так, как мне, возможно, бы хотелось. Да, именно не так, как мне хотелось бы, потому что весь мир идет на меня войной, но об этом немножко дальше. И дальше автор по тексту раскрывает, почему в окружающей его действительности все не так. Он рассказывает о сути этой проблемы. Он говорит и про подмену понятий, и про то, что многие люди занимаются не своим делом. Порой занимают такие должности, к которым у них нет совершенно никаких способностей. И из-за вот этого происходит вот эта всеобщая разруха в мире. Из-за этого все вокруг не так. Когда я вместо того, чтобы оперировать каждый вечер, начну в квартире петь хором, у меня настанет разруха. Если я, входя в уборную, начну, извините за выражение, мочиться мимо унитаза, и то же самое будут делать Зина и Дарья Петровна, в уборной у меня начнется разруха. Следовательно, разруха не в клозетах, а в головах. Значит, когда эти баритоны кричат «Долой разруху!», я смеюсь. Ей-богу, мне смешно. Это означает, что каждый из них должен лупить себя по затылку. И вот когда он выбьет из себя все эти, понимаете, галлюцинации и займется чисткой сараев прямым своим делом, разруха исчезнет сама собой. Я думаю, каждому из вас приходилось сталкиваться в своей жизни, например, с таким, что порой прирожденный дворник, человек, который больше, в общем-то, ничего не умеет, руководит каким-нибудь крупным предприятием. Почему он там оказался? Как он туда попал? Да потому что у его родителей в свое время были деньги, связи, возможности. А бывает и такое, что человек, который мог бы как раз таки стоять во главе какого-то предприятия и раскрутить его до каких-то невероятных высот, но этот человек подметает где-нибудь двор, потому что у него нет возможностей, нет связей. Может быть, просто нет наглости, решительности какой-то не хватает, да, чтобы занимать такие должности и прочее, прочее такое. Ребята, это очень частое явление, такое сплошь и рядом. Вот об этом-то речь и в этой песне, и не только об этом. Это просто так один аспект, который я затронул. Каждый должен заниматься тем, к чему у него больше всего способностей. Каждый трезво должен оценивать себя. Вот если ты родился волком, то и будь волком, и не притворяйся овцой. Каждому волку зубы и злость, да? Каждой звезде свой небо кусок, каждому морю дождя глоток. У каждого должна быть возможность заниматься тем, что он умеет делать лучше всего. Понимаете? Вот об этом вот речь вообще идет по песне. Каждый должен быть тем, кем он родился, к чему у него есть способности. Каждый должен найти свое предназначение. Трезво себя оценивать, повторюсь, и заниматься тем, что у него получается лучше всего. Вот автор в этом и видит корень всех проблем в окружающем мире. Вот, ребят, если бы действительно все трезво себя оценивали,
и занимались тем, чем они могут заниматься лучше всего, это был бы такой замечательный мир. В этом мире как раз-таки наступило бы то, что называют гармонией. Больше бы не было никаких ни войн, ничего такого вообще. Все в мире было бы замечательно. Но у нас как зачастую происходит, да? Если у человека есть деньги, возможности, он идет, естественно, заниматься чем-то таким, что приносит большой доход. При этом, он вообще, например, в этой теме, полный ноль. И из-за этого потом он тянет вниз и остальных. И вот такое вот сплошь и рядом. Абсолютно. И автор это очень сильно переживает. Потому что весь мир идет на меня войной, он говорит. Он устал уже на это смотреть. Каждый мир для него борьба вот с этой окружающей действительностью. Здесь опять вот так вот в конце такие строчки интересные. Хочешь ли ты изменить этот мир? Сможешь ли ты принять как есть? Встать и выйти из ряда вон? Сесть на электрический стул. Понимаете, о чем речь? То есть, хватит ли у тебя силы для того, чтобы сломать систему? А если не хватит, сможешь ли ты с этим жить дальше? Сможешь ли ты принять вот это все так, как оно есть, если ты это понимаешь, если ты это видишь? И сможешь ли ты с этим жить? Вот, в общем-то, и все. Больше по песне добавить нечего. Все, что я мог, я о ней сказал. Здесь, конечно, можно сидеть и долго, детально разбирать каждую строчку, и это не имеет смысла. Все эти метафоры, в них речь идет абсолютно об одном и том же. На сегодня все. До новых волнующих встреч.